Лето ведь не заканчивается. Лето остается внутри. Вот здесь. Вот здесь. Можно даже не смотреть, на какое место я показываю. Я думаю, догадаетесь. Вот здесь. Внутри. С левой стороны. Где-то там, где находится сердце. Вот это и есть лето. Вот это и есть море. Вот это и есть волны. Вот это и есть вот те яхты, теплоходы, корабли, катер, которые вот там где-то на горизонте. Вот это и есть лето. Лето — это то время, в котором не нужно думать ни о чем. Вообще ни о чем. Просто стоять и смотреть. Просто стоять и смотреть на то, как уходит солнце. На то, как люди, стоящие рядом с вами, делают то же самое. Они просто провожают солнце. Они просто провожают очередной день. День, неделю, месяц, год, жизнь провожают. Поэтому есть такая традиция. Солнышко, провожай. Да, если вдруг кто-то не знал, здесь, на этом пляже, солнце провожают стоя.